Ой. Да, всем привет. Мы снова играем метель. Да. Хотя мы ее уже больше 3 раз прошли. Но все равно проходим еще раз. Меня уже выписали, все нормально. Все равно никто не переживает. Нужно поскорее вернуться в клетку. Так, панель управления выключили. Главное, чтобы он не заметил, что его назад. Повезло. Звук я проверял, очень хороший. Это хорошо. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Да блин. Да блин. Так, блин. Так, что-то я не понял. А, да, точно. Круто, я так успел. Как? Что-то здесь. Я даже микрофон это сейчас не сказал. Офигеть. Видимо, показалось. Так, я сейчас. А, да что? Это просто невероятно. Сюжет, который мы сегодня пройдем, запомнится нам надолго. Это карта от разработчика Метель по-русски, которую мы недавно с вами проходили. И увидев эту новую под названием Bloody Revenge Remake, у меня пошли мурашки по коже. Привет, друзья, и мы окунемся с головой в новый страшный сюжет. Черт, согласен. Там маски нет.
Да, все нормально, я сейчас вернусь. Всем привет! Сегодня я хочу поговорить о давно бесящей мясе. Как вы уже поняли, про шкалеров, звонящих домофонов. Вы узнаете, как эти клоуны помешали мне стать в туалет. Что должно быть Погоди-ка. Его была полная жесть с наказанием, а также про то, как Что-то здесь не так. Да блин, я панель управления забыла. Печаль. Подхожу к двери, снимаю трубку и слышу, как с той стороны мне орут, чтобы шел я нахуй. Вы поняли? Такие плохие мои мама с папой. Не знаю почему, но когда я вышел на улицу, эта пауз давно испарилась. Поэтому уже я громко подумал о том, какие они плохие. Могу сказать, к сожалению. Здесь просто отличные школьники. Рассказывать почему, думаю, не стоит. Мне непонятно, почему они вообще говорят так уйти. Весело? Да, не спорю, но стоит думать о последствиях. Ой, как же я обожаю последствия. Я какого-нибудь клоуна, как я. Ведь так, каждый из нас когда-то был таким же мелким, или является им сейчас. Так, Майк, если тебе больше 7 лет, а мне сколько? Это что, первое видео в мире, где будет мой лайк? Шучу, конечно же, я хотя бы сам его поставлю. И каждый что-то промышлял в своем детстве. От чего-то получал плохих таких людей. От мамы и папы. Например, я был еще тем раздолбай, который угонял чужие самокаты. Велик, питался во всем снегом, окна наполненную водой. Именно, думаю, объяснять не стоит, но даже такое, что и невозможно. Ну что мы с ними объяснили? Мы умели избегать Нормально. Нет, здорово, я тут. Нет, не уходи. А чё, я сюда. Прости, отмычки нет. И всем пока, с вами был я, Рост. И сегодня мы играли вместе. Все, следующее видео, скорее всего, будет завтра.